Катехеза з князем Олександром Фоміних на хвалях Радіо Марія. Хвала Христу, мои дорогие, сегодня среда, и снова с вами ксенц Александр на хвалях Радио Мария. Будем протягивать снова разважание об плоде Духа Святого и таком аспекте, каким является радость у пророков. В прошлый раз мы с вами разважали о радости у пророка Ісаї, такой пророк, сапраўды пророк радости, вельмі шмат текстов у его. Ось сегодня поговорим об інших пророках. Я думаю, уже сегодня сапраўды закончим эту справу и потом перейдем с вами уже до радости в книгах дидактичных, так называемых там псалмы и книги, іншие книги дидактичные. А перед тем, как распочнем эту катехезу, то помолимся с вами. Каб сапраўды тое, што мы разважаем, слово, якое мы читаем, чуем, слухаем, ось, каб яно сапраўды приносило свой плён. Каб мы были людьми радостными. И вот в этой радости сведчили об тем, что Бог является сапраўды Богом радости, что Он радуется разом с нами. И то, что написано в книге про Неемии, мы уже с вами размовляли, что радость Бога является нашей моцей, является нашей надеей, нашей остоей, нашей подтримкой. Как мы сапраўды завсёды об этом памятали. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Отче Небесный, просим Тебя во имя Иисуса Христа от Твоего Духа. Наполни нас Своим Духом, Пане. Как Ты сказал про пророка Иезекииля, что заберешь сердце из камня и дашь нам сердце новое, нас обмоешь нас чистой водою. Напои нас этой водой, Пане, Духа, как мы были людьми Духа, как больше каждый день мы отдалялись от этих учинков тела, которые приводят к смерти, как сапраўды. Ты, Пане, сказал, что Дух оживляет, как мы это Дух нас, Твой Дух нас оживлял, как Твое володарство расширялось в наших сердцах, але так само расширялось оно поміж тими, поміж якими ми знаходимося. Отцевенная и святейшая Панна Мария, та, яка была полная Духа Святого, та, яка заспевала этот цудовный гимн, радуется душа моя, возрадовалась дух мой в Богу и моем Збавце. Просим об молитве, просим, укрой нас своим плащом молитви, не тих, які тут працюють на Радіо Марія, але так само всіх слухачів, які слухають цю конференцію, щоб то, чим ми кажемо, приносило свій пльон сьогодні, але так само приносило свій пльон вічності. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Святая Марія, Маті Божия, молися за нас грешних, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Ми розмовляли з вами про Ісаї, про пророк такий, який, скажімо, вельми шмат у нього текстів месіанських, і справді, це месіанська радость, в більшості пророків, так само зв'язана з месіанськими текстами, але є такі тексти, які, кажуть, о фальшивій радості, наприклад. На жаль, люди, сучасный человек не может так радоваться, скажем, духовному, і інші речі потрібно. Да? Ми пам'ятаю у одного із братів в Супольності, в Польщі, коли ще вчився, жили в Супольності, у нього було весілля, ось, і то люди пришли поглядеть, что там за такие вариаты, какие там веселятся без алкоголя, без ничего. И сапраўды там какой-то там человек упился, и потом ему полиция слапала, он кажет, я был на веселье. Приехала полиция, ну поглядите, мы кажем, ну нема, у нас никакого алкоголя нема, да. Недаремно святой Павел написал, что не упивайтесь вином, а одного будет распутство, а наполняйтесь Духом Святым. Менавіта это есть такая сапраўдная радость життя з Паном Богом, да, и радость того, что Бог завсёды близко. Мы с вами уже об этом тексте размовляли. Забудет ли 49:15, забудет ли женщина грудное дитя свое, если бы они не пожалела сына чрева своего, то и не забуду тебя никогда, как говорит Господь.
Тоже в этом же, так само в этом тексте пан каже, что я тебя выкреслил, да, вычертил, вырвал на своих долонях, да, потому что ты попросту, Бог памятает о человеке, он ніколи не забывается об человеке, ніколи просто человек як мати, и это в 49:15 есть, и в 66:13 мы там так само этот текст читали. Ось. И в інших текстах, где Бог пророка Исаию кажет об этой великой радости мессианской, то, что будет переменено, то, что народится дитя, то, что придут часы такие, что дитятка будет гулять над норой змеи. Да. И это правда. Бог хочет, чтобы мы наближались до Его. Бог хочет, чтобы Бог не сотворил нас для смерти. Так написано в книге «Премудрости» Соломона. Да. Зайздростью дьявола в мир пришла, в свет пришла смерть. Бог нас сотворил для життя передусім с самим собой, да, супольности, для супольности с Богом, и так само, как мы отдавали Ему хвалу и радовались про это. Видите, подчас, колись молился, не памятаю, якийсь там псалм, читав псалом, вельмі шмат ёсць, і сёння так само там так разважаць будем, есть вельмі шмат аб танцы в Бібліі написано, особливо в Старым Заповете. У меня нават такая мара была, ведаеце, что я был и танцор. Ось, многие из вас ведают, якія слухают, якія там сустракаліся со мной в парафіях, где я служил, ці это цервоный костёл, ці так это кафедральный. И была у меня такая задумка, как бы такое ожидание написать то, что Біблія падае аб танцы, да, і в Старым Заповеце вельмі шмат. І ось там ёсць у меня был такі выкладчик ось в університеті. Я от початку университет закончил богословский факультет, а потом пошел в семинарию. Так он писал о псалмах, да, он писал аккурат, ось о радости в псалмах. Он написал такую працу докторскую. И мы с ним размовляли, он говорит, то можно будет добрую, скажем, працу написать магистерскую. Я как-то схилялся больше, как было и Новый, и Старый Заповеты. Тому написал с Евангелия поводле Святого Яна працу, але в Святом Яне так само мы доберемся до этого, что и в Святом Яне есть вельмі шмат радости. И ось менавіта, молячись якимсь там псалмом, пришла мне такая думка, что, видите, в небе люди не размовляют, только спевают и танцуют, да, анёлы танцуют. Вот есть такой гурт в Польше, называется «Будка суфлера», и там у них есть такая песня «Wszyscy święci радуем się в небе, злотый сыпися кушно». Балюем, не танцуем, только балюем в небе. Да, все святые балюют, танцуют в небе, и этот золотой пыл, он сыпется с неба, да, золотой пыл. Конечно, это ласки Божьей. Но это так оно есть. И Бог ожидает, да, как мы досягнули этой соправдной радости с Ним, життя с Ним. И тому я вельмі шмат у Старым Заповеті, коли чоловік все дошел, чому згубилась эта радость, да? Чому чоловік шукає радості, не Божа якось там заменителя. В прошлый раз рассказывал такую историю, что про то, что за пекло треба платить, да, за радость Божия, она задарма, Бог її задарма дає. Тільки сапраўды треба прийняти те, що Бог колись об'являв про пророков, про своего сына. И в книгах историчных мы уже казали с вами потомство, что народится от Авраама, народятся короли, это король королев, это Иисус Христос. Принять его, и он з'являється криницей радості, іменно. І з пункту гледження зараз християнського можна знайти тексти, які подають пророки, месіанські тексти, тексти, які кажуть нам об радості фальшивої, то їх можна прийняти, скажімо, і поглядіти на те, що Бог жадає кожному чоловіку добра. Потому что Бог сам з'являється добром, ніколи Пану Богі нема зла.
на канферэнцыях, калі як служыў у чырвоным касцёле, ну там ёсць чырвон, перепрашаю, у чырвоным таксама был падрыхтоўка да бяжмывання, але у кафедральным там ёсць канферэнцыі, якія ёсць падрыхтоўка да сакраменту сужанства, хтосьці да споведзі старэйшыя прыходзяць, некаторыя там рыхтуюцца за старэйшыя, хаця рыхтуюцца для сакраменту хросту. Вось. І в такіх размовах людзі вельмі часта задаюць пытанне такое, што вот вось аб этой аб радасці ці аб розных такіх рэчах, да, чаму такое здараецца, там, чаму вось людзі терпяць і іншыя там, да, там, што там ну, бы Бог сапраўды, Бог не сотворил, он хочет, каб мы, ну, чтобы человек жил, да, и человек достигнул неба. И менавіта это небо, оно достигается, оно вельми просто, оно дается, Бог дает задать, это великая радость, да, это за даром. Я сегодня, вот, коли ехался тут на радио, я еду по дороге и молюсь, ружанец, ось, і розважаючи над таємницями акурат радосними, да, ось така у мене думка прийшла. Человек даром, да, это избавление даром, мы не можем его как бы запрацовать. Ну, там, как бы напрацовали на избавление, там, в сенсе мы повинны быть святыми, да, мы повинны становиться святыми в том плане, что мы повинны прикладывать высилок. Ну, человек, мы святые и грешные, як там может быть такое, да, что святые мы эту святость отрымали подчас Святого Хрусту, святость такую, скажем, то, что нам Бог дал. Не надаремно, но христиан, святой Павел пишет и в шматликих посланиях своих, там, в Эфесе или в інших посланиях, что он называет христиан святыми, да, всем святым, которые живут в Эфезе. Святыми тому, что попросту подчас Святого Христа человек становится, Пан Бог учинит про Иисуса Христа так, что змывается першородный грех, да, то человек нарождается заново, и человек становится новым створением. Але это только початок. Коли человек выховывается и уже растет, то он повинен, ну, батьки повинны, те, як дорослые, я кажу, там приходили, и они повинны, скажем, працевать над тем, как над этой святостью. Да. Для этого потребен контакт с Паном Богом, да, читание Святого Писания. Перед усім, да, молитва, удел, скажем, как наступала это метаноя, перемена, колись хтось там в каких комментариях написал, что там это грецкое слово, это перемена, так человек, не только его захование, але так само думки его, и в уголе вся истота его переменяется, Бог потом удел в сакраментах. Сакраменты приводят нас до, скажем, свідчення, как мы свідчили и службы. И так человек развивается, да, так человек становится святым. Поглядите, вельми шмат прикладов есть святых. Вчера мы отзначали успомин святой Агаты Мученицы, дівчина молодая, да, яка отдала своє життя за Ісуса Христа. Могла бы, здається, могла бы жить, але, скажем, она отдала тому, что она верила, да, именно вот эта радость христианства, она, радость этого вечного життя, она как бы не только она перекручивает такую радость тут земную, то, что у нее там было, да, она ведала и верила, что коли она даст життя, то Иисус Христос ее возьмет до себе. Життя не заканчивается, это именно в этом есть радость, то, что жить наше життя не заканчивается, и тому это вельми важно, да, вельми важно об этом памятать, чтобы это не было этой фальшивой радости, такой шукания этого свету, только радость этого свету, але как это была соправдная радость, соправдная радость была такая бытия с Паном Богом, супольности с Ним. Именно такой как бы фальшивой, несоправдной радости пишет пророк Иеремия в 11 разделе. Прочитаю вам. Слово, которое было к Иеремии от Господа. Слушайте слова завета сего и скажите мужам Иуды и жителям Иерусалима, и скажете им, так говорит Господь Бог Израилев, проклят человек, который не послушает слова завета его, который я заповедал отцам вашим, когда
вывел их из земли египетской, из железной печи, сказал: слушайте с голоса его и делайте все, что я заповедую вам, и будете моим народом, и я буду вашим Богом, чтобы исполнить клятву, которую я клялся отцам вашим, дать им землю, текущую молоком и медом. Так это ныне. И отвечал я и сказал: аминь, Господи. Иеремия так отказывает. И сказал мне Господь: возгласи все сии слова в городах Иуды и на улицах Иерусалима, и скажи: слушайте слова завета сего, исполняйте их. Ибо отцов ваших я увещевал постоянно с того дня, как вывел их из земли египетской, до сего дня увещевал их с раннего утра, говоря: слушайте голоса моего. Но не слушались и не преклоняли ухо своего, и ходили каждый по упорству слова злого сердца своего, потому я навел на них все сказанные в завете сем, которые я заповедал им исполнять, и они не исполняли. И сказал мне Господь: есть заговор между мужами Иуды и жителями Иерусалима. Они опять обратились к беззакониям про отцов своих, которые отреклись, слушая слов моих, и пошли вслед чужих богов, служа им, дом Израиля, дом Иуды, нарушили завет мой, который я заключил с отцами ихними. Посему так говорит Господь: вот я наведу на них бедствие, от которого они не могут избавиться, и кого, когда воззовут ко мне, не услышу их, и тогда города Иуды и жители Иерусалима пойдут и воззовут к богам, которые им не кадят, и они нисколько не помогут им во время бедствия их. Ибо сколько у тебя городов, столько и богов у тебя, Иуда. И сколько улиц в Иерусалиме, столько вы насадили жертвенников постыдному, жертвенников для кождения Ваалу. Ты же не проси за этот народ, и не возноси за них молитвы и прощения, ибо я не услышу, когда они будут взывать ко мне в бедствии своем, что возлюбленному моему в доме моем, когда в нем совершаются многие непотребства, и священные мясо не помогут тебе, когда, делая зло, ты радуешься. Это 15 ряд. Зеленеющую маслину, красующуюся приятными плодами, именовал тебя Господь. И ныне при шуме сильного смятения Он воспламенил огонь вокруг нее, и сокрушились ветви ее. Видите, Пан Бог предостерегает, да, коли ты в доме, в его там святыні приносять ахвяри, то те люди, які робили бесчинство, когда делаешь зло, ты радуешься, да, и там такое фальшивое зло. Человек помилково ходит іншими дорогами и предостерегает тут. Ми вже з вами будемо розмовляти в книгах історичних, особливо в П'ятикнижі, да, в Торі. Пан Бог заключає заповіт. Це в книгі Заходу, і так само в книгі Другозаконія, там якби то другий раз описується, то він попереджує, щоб не покидали Бога, да, щоб не покидали ось эту криницу життя, криницю радості, да? Криницю існування нашого, це Пан Бог. Але народ, ну, на жаль, і поглядите, можемо сьогодні так убачити, що народ не тільки формально підходить, я вчора вельми довго розмовляв з одною парафіянкою, не тільки формально, але так, що народ підходить магічно там, до того, що там есть такое розуміння фетишизм, що реч якась уратує. Коли ми слухаємо уважливо, наприклад, вчора ми освячали хліб і воду. Ось. І у мене у самого є заплечник, у кавалочок завсюди хліба Святої Агати, я його вожу, тому що я відаю, що Бог про ті знаки, про ті предмети, і він про заступництво святих, він чинить шмат ласкав, да, і там коли освячается, то там эти речи, там кажется в просто молитве, что про ласку Божию, про заступницу Святой Агаты, убереги нас, устереги нас, Пане, от пожаров, там, разных бедствий и так далее, и так далее. Сам предмет, когда человек не верит в это, то, что Бог денничает, он будет только сподеваться то, что там ему эта вода допоможе, или неведомо, или ты там, да, треба
все эти знаки, все эти освящения свечек на гробнице, там, на блажея, на святого, ці там освячення води, ці хліба, інші речі, там, да, на пальмову неділю, колись при освяченні, коли ще служив в Червоному костюлі, при благословлении ежи, там было столько народу, что не поспевали у нас. Но вот были там мозолики от этого, от крапидла пришел диакон, тогда где был еще диаконом, зараз ксенц Андрей Кевлевич каже, у меня мозоль. Я потом так само, десь там, може, на наступном году столько было этой працы, что так само мозоль от того было, что там столько, ну, типа, за полгодины светишь. И митрополит наш сказал, говорит, коли бы столько бы людей приходило в неделю, як сколько вас освячать приходит на эту ежу, то треба было несколько костелов, чтобы будовать. Это правда, но в большинстве есть люди такие, які вірять, сапраўды, і шмат, і приймають святую комунію, потом, як вчора, наприклад, было такое. Але вельмі шмат людей, які приходять просто щось освятити, да, якби там попросту там такий подход магічний, і роблять невідомо що. І Бог попереджує, про пророка Єремію, да, те, що треба, каб була жива віра, була, каб ми вірили живого Бога, Ісуса Христа, Ісуса Христа, який з'являється об'явленням Божим, який з'являється моцею Божою, написано, да, який з'являється правдою і любов'ю, проявленням любові Божої. Менавіта, коли человек так поступает, то он не будет этой фальшивой, да, этой злой радости, можно сказать так. А священники и мясо не помогут тебе, и священные мясо не помогут тебе, когда делает зло, ты радуешься, да? Не помогут. Освящение эти там чего-то, то, что ты там освящаешь, и приносишь тогда, когда человек не верит, когда человек робить і чинить зло, да? Коли чоловік намовляє, наприклад, на аборт іншого чоловіка, чи ходить до бабок, чи ходить там до знахарів, до яких там користається гомеопатією, ну, читає гороскопи, ну, маса різних речей, там, вгадає по каві, там, чи по руке, чи там, ой-ой-ой, а я думал, что лепей будет, ну, так люди называют, а я думал, что будет лепей, да? Это только думки. Іменно ось это є, попереджує пророк Єремія про це, да, що ми не чинили зло, щоб чоловік справді він радувався в тим, що Бог є. Ось і то, що є Бог завсёды дзейнічае, Бог завсёды, скажем, він сапраўды Бог заўсёды дзейнічае, і ён, скажем, ёсць, да, што ён памятае о чалавеку, он ніколі не забывае о чалавеке. 31 раздзел гэтага тоже пророка Єремії, вельмі такой цікавы, і тут ёсць, скажем, так само радасці, але есть слова такие, в яких треба радоваться, но вот не написано, якби, але треба, есть там слово тоже радости, але я вам прочитаю этот раздел. В то время, говорит Господь, я буду Богом всем племенам Израилем, и они будут моим народом. Так говорит Господь, народ, уцелевший от меча, нашел милость в пустыне, иду успокоить Израиля. И далее. Издали явился ко мне Господь и сказал, любовью вечной я возлюбил тебя, и потому простер к тебе свое благоволение. И снова устрою тебя, и ты будешь устроена Дева Израиля. Снова будешь украшаться тимпанами твоими и выходить в хороводе и веселящихся. И снова разведешь виноградники на горах Самарии, виноградники, которые будут разводить их сами, будут пользоваться ими. Ибо будет день, когда стражи на горе Ефремовой провозгласят, вставайте, взойдите на Сион, горе Богу нашему, городу Богу нашего. Ибо так говорит Господь, радостно пойте об Иакове, воскликайте перед головою народов, возглашайте, славьте и говорите, спаси, Господи, народ свой и остаток Израиля. Вот я приведу их со стороны северной и соберу их с краев земли слепой и хромой. Беременная и родительница вместе с ними, великий сон возвратится сюда.
Они пошли со слезами, и я поведу их с утешением, поведу их близ потоков вод дорогою ровною, на которой не споткнутся, ибо я, Отец Израиля, Ефрем, первенец мой. Слушайте слово Господне народа, возвещайте островам отдельным и скажите, кто рассеял Израиль, тот соберет его и будет охранять его, как пастырь свое стадо. Ибо искупил Господь Иакова, избавил его от руки того, кто был сильнее его. А тут это дотычет того, что Израиль будет выведен из полона, але эти слова, то, что калі Навуходоносор захапіў Іерусалім, калі зруйнаваў святыню, мы там уже з вами размаўлялі акурат па кнігі пророка Нееміі і Ездры, калі вось Ездра чытаў эту книгу, народ вернулся, было там адбудовували святыню, знову тут заповед был читанный. Тут обіцяє, пан Бог обіцяє тих, які уцілели від меча, і милость, скажем, им милость в пустыне, где тут успокоить. И эти слова «Издали явился ко мне Господь и сказал, любовью вечной я возлюбил тебя, и потому простер тебе свое благоволение». Пан Бог показывает, что Он любит человека, и ніколи эта любовь не спиняется. Да? Не было бы такой хвилины, коли бы пан Бог человека не любил. Бог носил тебе в сердце, и носит тебе в сердце. Но вот еще коли не была створена земля, еще коли не было ничего, але уже пан Бог, в сердце пана Бога кожный из нас был. Это вы можете себе вообразить, что у меня, как Александра, например, он ее носил, я верю в это. Это такая радость великая, что Бог любит человека и никогда не забывает, что Он меня носил, что Он меня сотворил, что сотворил меня на образ и подобенство свое, и то, что я не повторальный. Я кожный человек, скажем, да, кожный человек на земле, он не повторальный, он является шедевром. Бог выплеснул свою любовь, николи эту любовь не спиняет, да. «Издали явился ко мне Господь и сказал, любовью вечной я возлюбил тебя, и потому простер тебе свое благоволение». И тут и говорит Господь: «Радостно пойте Якову и восклицайте перед главой народов, возвращайте и славьте, и говорите, спаси, Господи, народ Твой, остаток Израиля». Да? Аккурат о чем я сказал, что радость — это то, что народ вернулся, то, что есть Бог присутный, радость, она выражается в том, чтобы спевал, народ спевайте, да, народу спевайте, Богу спевайте, народу Израиля спевайте, потому что Бог есть близкий, Бог николи не покидает человека, Бог завсёды есть с человеком, да, и треба только сапраўды это поверить, что пан Бог, он, калі што-то ён калі штосьці кажа, то ён заўсёды гэта выконвае. Ён ніколі не, скажем, не схлусіць, ніколі не падманет. Ніколі не адмовіцца ад таго, што ён сказаў. І наступны такой фрагмент еще здесь так, з пророка Иеремии. И тут 34 раздел, 32 раздел, 40 и далее. «И заключу с ними вечный завет, по которому не отвращусь от них, чтобы благоволить им, и страх мой вложу в сердца их, чтобы они не отступали от меня, и буду радоваться о них, благодаря им, и не скажу им, и насажу их на земле сей твердо от всего сердца моего и от всей души моей. Ибо так говорит Господь, как я навел на народ сей эти великое зло, так я наведу на них все благо, какое я изрек о них». Новый заповед, да, это новый заповед, перед усім, тот же самый пророк Иеремия пишет, что вложу в их сердце новый заповед, да, только в сердцах будет. И менавіта, дякуючи Ісусу Христу, дякуючи Святому Христу, этот
заповедом. Они в крови ягняти был заключены, они, скажем, не праз кров волову козлу, тільки праз кров сапраўднага, да, дасканалага ягняці, яким з'являється пан Єсус. Недаремно святой Ян Хреститель, коли Ісус Христос підходив до Йордану, то він 2 рази сказав своїм учням: ось ягньо Боже, ось той, який бере на себе гріхи світу, ось баранок Божий, ми кажемо на святой мши, коли подносим, да, есть поднесение уже консекрованной хости тела и крови Пана Иисуса Христа. И соправды тут ось этот новый заповед и обещание Пана Бога, обещание заключить этот новый заповед. Ранее еще так 36 верш пишет: «И однако же ныне так говорит Господь Бог Израилев, об этом городе, о котором вы говорите, он предается в руки царя Вавилонскому мечом и голодом и моровой язвою. И вот я соберу их из всех стран, в которые изгнал их во гневе моем, и в ярости моей, и в великом негодовании, и возвращу их на место сие, и дам им безопасное житье, и они будут моим народом, а я и буду им Богом. И дам им одно сердце и один путь, чтобы боялись меня во все дни жизни, во благу своему и благу детей своих после них». И вот этот 40 я уже читал. «И заключу с ними вечный завет, по которому я не отвращусь от них, чтобы благотворить им, и страх мой вложу в сердце их, чтобы и они не отступали от меня. И буду радоваться о них, благодаря им, и насажу их на земле сей твердо, и от всего сердца моего, и от всей души моей». Обещание то, что Пан Бог оборонит, когда человек будет, да, когда Израиль будет ходить егоными дорогами. Это соправды Бог боронит. Мы уже с вами в этом размовляли, когда Израиль вышел из Египта, и они уже, когда фараон на них натирал, и израильтяне начали кричать там: «Ай-яй-яй, куда ты нас вывел, да, мы там загинем тут» и так далее. Да. А Моисей сказал, что стойте на месте, сам Бог будет, 14 раздел книги Вести, будет вам за вас будет змагаться. Стойте, да, но только верьте, да, что там. И тут так само Пан Бог закликает, как были верными. Это страх Божий, мы с вами размовляли об этом уже, да, о дарах Духа Святого, об страхе Божьем. Да. Это не страх бояться там наказания, там якогось покарания и так далее, а это боязнь Божия, такое респектабельное отношение с Паном Богом, это боязнь того, что я згублю, что найважнейшее, да, или когось найважнейшего. Из найважнейшим повинен завсёды бути Пан Бог, Пан Єсус. І коли я неспинно повторяю это слово, яке написал святой Августин, яке у меня есть на сторонке в моем контакте: если Бог будет на своем месте, то будет на первом месте, то остальное будет все на своем. То есть правда. Тільки вот это треба повірити. Бог хоче від нас этого, да. Бог хотів від народу, так він був завжди на першому місці, кому не довіряли йому. Іменно ось про Ісуса Христа він об'являє свою велику любов, тут і новий заповіт, там, який Пан Бог хоче з нами заключити, це іменно в серцях нашим в Ісусі Христі. Да. І сам Бог хоче радуватися, Він буде радуватися, да. Написано, що буду радуватися. Пан Бог будет радоваться, и буду радоваться о них, благотворя им. То Он радоваться будет от обспавленных, радуется о нас, Пан Бог, да и нам Он, скажем, дает ласку. И не только тут написано: «И насажу их над землей сей твердо от всего сердца моего и от всей души моей». И Он хочет перед усім, как соправной такой землей мы повинны. Святой Павел пишет о том, что Святой Петр, что мы здесь находимся, мы только в гости. Святой Павел, Святой Петр, в первом послании Святого Петра есть, Святого Павла есть, послание до Филиппянам тоже есть такие слова, что мы тут, мы как бы гости тут, да, мы там, земля только часовая, наше пристанище, соправдная ячина наша в небе. Тому вельми важно, да, пам'ятати об этом, вельми важно пам'ятати об тим, що ось
то, что Пан Бог хочет от нас, то, что Ён нам, скажем, то, что Ён жадае нам, каб мы там прынималі, так не прынималі, кожны чалавек прынимаў з верай, да. Зноў тым, тое, што нас сустракае, вельмі часта можна пачуць, чаму Пан Бог мне пакараў, да. Пан Бог, калі мы чытаем гісторыю Старога Запавета, менавіта вось эту кнігу пророка Єремії, пророк Єремія закликал народ навярнуцца, і нават прыхадзіл з рознымі рэчамі, там, сермом прыхадзіл з іншыя рэчы, да, там, книгу написал, там Барухам диктовал, потом там книгу спаливали, ярмо там древняное, там его вознимали и спаливали. И фальшивые пророки были, что там сказали, что нет. Фальшивые пророки там сказали, что не, Пан Бог не допустит того, как была заруйнована святыня, потому что есть она у нас, и он тут есть. А Пан Бог допустил, потому что была заруйнована святыня, знал, вот это ковчег заповета был здесь там унесенный, тому, что он показывает, что человек наиважнейший, да, то не важнейшее вот не святыня, а это того, что, ну, там была в інших месяцах, да, то он так допускал, когда народ приходили, іншие народы обрабовывали, брали в полонцы, там поражение было, там не перемога, или там утекали народы, рассеивались и так далее. Это делалось, робилось все, как народ поглядел, что без Пана Бога ничего. Мы там попросту, это не было покарание, только это был крик Пана Бога. Крик Пана Бога до человека. И он кричал: человече, погляди, то без меня ничего. Ты не дал человеку вольную волю, да, это правда. Але такими методами он хочет притянуть до себя. Але поглядите на Иисуса Христа. И он, как бы казни египетские, да, мы читаем в Пятикнижии ці вот розные речи, то он менавіта взял все эти покарания на себе, и бичевание это, и оплевание, тернем коронования, особливо это разважаем в таємницях болесных, разважать треба, як буде Великий пост в дорогу крыжову, але пам'ятати об этом треба, что менавіта Ён, да, у пророка Исаия в 53 разделе он пишет об этом, что и он был как ягнёв, какого вели там, да, там его сбили там и отдали на смерть тогда, да, але он это воскресенье пережил свое воскресенье. Иисус Христос, написано, что он взял все наши хворобы, и он взял все наши немочи, он взял и понес их. В его ранах есть наше оздоровление. Это оздоровление, перед всем духовное оздоровление, или так само физичное. Треба об этом памятать. Есть такой, скажем, такая книга, как «Плач Иеремии». Да, Иеремия плачет о народе. Там тут так само есть несколько фрагментов, где пишется об этой радости. И снова про это, что я казал вот зараз не так давно, да, про фальшивых пророков. Иеремия так пишет: «Пророки твои провещевали тебе пустое и ложное, и не раскрывали твоего беззакония, чтобы отвратить твое пленение, и извлекли тебе откровения ложные, и приведшие к тебе из изгнания. Руками всплескивают о тебе все проходящие путем, свищут и кричат головою свою дочерь Иерусалима, говоря: это ли город, который называли совершенством красоты, радостью всей земли? Разинули ты пасть свою, все враги твои, свищут и скрежетают зубами, говоря: поглотили мы его, только этого дня и ждали мы, и дождались». Видите, коли пророк Єремія закликав до навертання, то ось знову тут «Плач Єремії», така вельми цікава книга. Єремія плачет по Израилю, да, и тут он предостерегает, что фальшивые пророки звели Израиля. То, что это сапраўдный пророк Єремія, но коли бы он не был сапраўдным пророком, не было бы этой книги в каноне еврейском, да, не было бы там, скажем, евреи бы не написали ее.
Потом Иисус так само сказал, что выгнали пророков, да, там гнали Иеремию, его гнали, его там садили в цистерну и запирали его, и не давали ему есть и так далее. Ось тому і він предостерігає. І то, что Иерусалим был, да, написано, называли этот ли город, который называли совершенством красоты и радостью всей земли. Иерусалим, да, он был разруйнованный, але он был, сапраўды был месцем, где был Пан Бог. И Бог закликае, каб мы поглядели на небесный Иерусалим, да, каб мы сапраўды наш позірк был и накіраваны на небесный Иерусалим, каб мы не поддавались этим фальшивым пророкам, каб нас ось радовались тому, что есть сапраўды небесный Иерусалим. И не только это было для габрэяў, але зноў плача Иеремии. Есть такие в 21 верше. «Радуйся и веселись, дочь дома, обитательница земли Уц. И до тебя дойдет чаша, напьешься до вина и ось. Черсиона, за беззаконие твои кончилось оно, и будет более изгонять, не будет изгонять тебя, но твое беззаконие, дочь дома, он посетит и обнаружит грехи твои». Тут так само дочь дома, это были язычники, это были соседи, и Бог предостерегая язычников, да, или так само в том сенсе, что он будет радоваться, что Бог так само будет Бог и придет до язычников. И тому, скажем, тому треба попросту пам'ятати об этом, что Бог хочет человеку, каждого человека привести. Вот, и треба радоваться тому, что, скажем, Бог есть, а не злорадоваться, да, злорадствовать кому-то так, что ой, там, то, что и человек, коли трапляет на его что-то, то он хочет, скажем, вельми часто, да, так бывает, что там человек радуется каким-то там речам непотребным. Пророк Єзихіель ось об Духе Святом написал 36-24 далее. «И возьму вас из народов, соберу вас из стран и приведу вас в землю вашу, и кроплю вас чистой водою, и вы очиститесь, и все от скверен ваших, и от всех идолов ваших очищу вас, и дам вам сердце новое, и дух новый дам вам, и возьму из плоти ваше сердце каменное, и дам вам сердце плотяное, и вложу внутрь вас дух мой, и сделаю вас, что вы будете ходить в заповедях моих, и уставы мои будете соблюдать и выполнять. И будете жить на земле, которую я дал отцам вашим, и вы будете моим народом, и я буду вашим Богом». Да. 36 раздел, 24, 28, да. Пророк Иезекииль нам пишет об новом, то, что, скажем, даст нам нового духа, даст, скажем, новое сердце, что это радость соправдная будет. И то, что мы будем новым народом, мы з'являємося, дякуючи тому, что есть Иисус Христос, и Он дал свое життя, и то, что, скажем, можем быть сапраўды, это иметь это новое сердце, да, новое, и то, что, скажем, Бог есть близкий. И в книге Софонии есть такие слова, да, «Радуйся от сердца Иона», да, 3:17, это в 3 разделе. Ось приходит Бог, да, то, что читается в дни подчас Адвенту,
Это радость, то, что Бог хочет, то, что Он приходит, то, что Он живый, то, что Он завсёды есть, да? То, что, скажем, ніколі чоловіка не покидает. И вельми шмат, скажем, таких текстов дотычат тоже, скажем, текстов мессианских, это правда, да? У Михея, есть в книге пророка Михея, мы уже там читали с вами, это последний текст будет сегодня, есть такие слова. Передусім перше, ось, кто как Бог, прощающий беззаконие и не вменяющий преступление остатку наследия твоего, не вечно гневается, но потому что любит миловать. Он опять умилосердится над нами, изгладит беззаконие наши, и ты ввергнешь в пучину морскую все грехи наши. Ты явишься верностью Иакова, милости Аврааму, которому я клятву обещал отцам вашим от дней первых. Что Бог пробачает грехи. Это не нравится. Он не только пробачает, забывает этот грех. И пророк Михей, 7 глава, 18-19, пишет, что Бог сапраўды хочет пробачать нам грехи, коли только этот человек раскаивается, коли человек открывает свое сердце. Ну, на этом мы сегодня с вами закончим разважание над книгами пророцкими. Наступный раз уже будем разважать с вами над книгами дидактичными, там, псалмами больше и так далее. Подумайте об этом, да, то, что сапраўдная радость, это радость, граница этой радости является Бог, який пришел в Иисусе Христе, який открыл нам сапраўды в Иисусе Христе про сакраменты, про то, что Иисус Христос помер, и установил эти сакраменты, про сакрамент Христу нам открыл небо, да, про свою смерть, воскресение, и это небо открытое, только мы повинны возрастать в этом. Тому, скажем, треба ценить то, что Бог нам дає. Еще дякуем за то, что были разом. Взглядываю, что хочу вам припомнить, что Радио Мария, она устраивается от захвяров, то можно просто есть на сторонке Радіо Марія, ці ВКонтакті, ці у Фейсбуку можна знайти, як можна ахвярувати. І так само прошу молитви за Радіо Марія, але так само за нашу парафію Богородиці опікунки сім'ї Ждановича, як пан Бог, як на його хвалу все це вирішилося, этот під'їзд, проход, будова костела там. Ось. А так само 26-го кожного місяця, якщо у нас молитва «Тверезость», можно досылать интенции на Радио Мария. И сегодня, первая среда месяца, мы молимся про заступницу Святого Юзефа за обуджение мужчин. Я прошу так само о молитве. И можно присылать так само питання, різні питання. Постараюсь отказать на них. Коли ведаю, что одразу откажу, коли не ведаю, то почитаю, где-то там откажу. Нехай вас Пан Бог благословляє, Найсвятіша Панна Марія вас тримає у своїй опіці. Амінь. Катехеза з князем Олександром Фоміних на хвалях Радіо Марія.